давайте так, давайте. дякуємо, дякуємо. Отак ближче, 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 отак.

Так, восемь <laughs> Что мы там считали? Ну я же в газете пишу 8? скажи, где одного загубили? 8. 9. 9. 8. Нет, просто нас было больше, но ну, там вышли. Бои... Нас героев. Хай люди Что, это не Кто ну, может трошки про себя рассказать? Нет. Ну давайте у вас. Давай уже интервью раз почав давать. Давайте вийшло. Як ви взагалі потрапили <плес> до Збройних е -е -е. сил? Як вас звати? До Митрокрович. Володимирович, а прізвище? Фамілія? Ну, фамілія не треба. Ну, чого? Риба. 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 Рибаков. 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 Як ви потрапили до В воєнкомат прийшов? То есть вас запросило ну, чего сами сначала пришли? Как же, для проверки данных, а потом пригласили, так сказать, ну как бы просили мнение, ну, согласен, не согласен, что дал согласие. И вы пришли добровольно? Ну, так пошло добровольно. Пришло добровольно. Это было 12 июня прошлого года. 12 июня. Вот этот весь боевой путь, он ваш. Ну, так как бы не то, что наш, это нашего батальона, просто наша да. часть ну, как бы 42. Подразделения по были в разных местах, не то, что именно целиком были. А -а -а. Одно подразделение в одном месте, другое в другом месте. А вы лично что прошли? Я вы были, что в вы были в Дебальцево, там в я да. была. А -а -а -а.

Работал там на, на заводе. Рабочий. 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 на заводе. А в армии как? Вы служили? А, нет, в армии нет. Я закончил Харьковский лицевой институт. И была военная кафедра. А кто там хлопцы Звание старшего лейтенанта. Военкафедра в ХАИ? Да, и у вас то концерт. Ну, там... Ну, просто военная да, я... да. И вы служили в авиации или в пехоте? Не-не-не, мы служили. Я не служил, просто кафедра была и потом... Нет, же... ну вот здесь А здесь у нас э, мотопехотный батальон мотопехотный Будем да. уже... Так, все. Да, все. Después, собран, школе, школе... да. Почему вы все-таки решили идти, пойти добровольцем? Ну, могли проверить тогда, и отправить в кафедры? Обливались. Я, даже, я даже не знаю, почему. Просто пошел. <соцентрес> как ваши близкие родные Сначала, конечно, так чуть-чуть... У нас Не хотели бы сказать, ну, после... тогда выставили. была чуть-чуть. Або и одного в а сторону Черкаса. Неизвестно, не, не, в да, глубину далеко. И сейчас, сейчас тоже конечно.